Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Ирина, и я приветствую вас в нашей сказочной мастерской. Сказочная мастерская – это место, где мы путешествуем, сочиняем разные истории и фантастические сказки обо всем на свете. А также мы размышляем о наших чувствах и о том, для чего они нам нужны. Колокольчик наш звенит, колокольчик наш поет. Всем девчонкам и мальчишкам он письмо передает. Я очень рада вашим письмам, рисункам и поделкам, которые вы для меня отправляете. Сегодня я хотела бы поделиться с вами одной сказочкой. Ее мы придумали вместе с Диной. Дина смастерила куколок и нарисовала место встречи наших героев, а я эту сказочку оживила. Ну что, посмотрим вместе? Какая чудесная погода! Как прекрасно погулять на солнышке! Ах, обожаю весеннее пенье птиц и теплые солнечные лучи. О, что же это такое? Какие весенние лучи! Какие птички! Гроза! Ха-ха-ха-ха-ха! Какой-то знакомый голосочек. Не пора ли нам встретиться и поговорить? Каждый может сидеть за печкой и пугать другого. Выходи навстречу. Ладно, выйду. Ну и что же ты хотел? Да просто хотел поиграть с тобой, но не знал как. Так я тебя научу. Не обязательно рычать и лаять. Если ты хочешь играть, так и скажи. Давай играть. Я не знаю, мне нужно попробовать. Все просто. Давай играть. Ну. Ладно, попробую. Давай играть. Давай. Ого! И стали они играть долго и счастливо. Для нашего занятия сегодня вам понадобится фломастеры или карандаши, белая или цветная бумага, а также коврик. Перед тем, как мы начнем, пожалуйста, позаботьтесь о том, чтобы у вас было достаточно места для движения. Пространство слева от меня и пространство справа, пространство впереди и сзади, и вокруг меня, и внутри кармашек для дыхания. На вдохе у нас живот раздувается, а на выдохе опустошается. Давайте вместе сделаем еще раз вдох и выдох.
Молодцы! Ну вот, готов наш коврик, и мы начинаем веселую разминку. Рано-рано поутру петух пропел кукареку. Прыгают лягушки. Моют кошки ушки. Проскакала кенгуру. Стоит цапля на пруду. Воют в лесу волки. Упали книжки с полки. Полежали, потянулись и друг другу улыбнулись. Давайте попробуем сыграть еще раз все вместе. Рано-рано поутру петух кричит: кукареку! Прыгают лягушки. Моют кошки ушки. Ого! Проскакала кенгуру. Дремлет цапля на пруду. Воют в лесу волки. Ау! Ау! Упали книжки с полки. Полежали, потянулись и друг другу улыбнулись. Крибли, крабли, бум! Превращается наш коврик в сказочную дорожку. Давайте попробуем пройти по дорожке, как будто бы это горячие-горячие камушки. А теперь попробуем пройти по дорожке, как если бы она была большим магнитом. Очень колючий. Ой. По болоту идти нелегко. Превращается в вязкое болото. По болоту идти далеко. Вот камень лежит у дороги. Присяду. И вытяну ноги. А что, если мы превратимся прямо сейчас с вами в черепах? Какой бы панцирь вы могли сделать из своего коврика для своей черепахи? Попробуйте.
А знаете ли вы, ребята, что черепахи живут на Земле больше 220 миллионов лет? По строению панциря черепахи можно узнать, какой образ жизни она ведет. Ой-ой! Ох-ох! А около катилась О! Катилась О и около. И около, и около. Не на тропе, а около. Любопытно, а какой формы это О? И откуда оно, и почему, и когда мы это «у» произносим? Ребята, подойдите к зеркалу и представьте, что в своем отражении вы увидели что-то сказочное. Посмотрите внимательно, как вы удивляетесь. Посмотрите, как удивляются другие дети. Конечно, каждый человек удивляется по-своему, но мне кажется, есть у нас что-то общее. Что общего вы заметили? Сила интереса действительно открывает наши глаза шире. Эта сила помогает нам во всем разобраться, преодолеть усталость и злость. Удивление помогает нам открывать что-то новое. Бывает так, что удивление прячет под волшебный ключик скука. Как же нам тогда расколдовать эти ключики? Нам нужно посмотреть на мир так, как если бы это сделали ученые. Вы ведь знаете, что у ученых есть множество приборов. Микроскопы, увеличительные стекла, лупы, которые позволяют им изучить и рассмотреть все, что угодно. Знаете ли вы, что большинство животных, после того, как они исследуют все уголочки территории, на которой они живут, больше ей не интересуются? Но у людей все как раз наоборот. Именно любопытство, именно удивление и интерес приглашают нас все время задавать себе вопросы. А что же там за горизонтом? А как дальше? И мы отправляемся в путешествие, рисуем карты. И открываем что-то новое. Ребята, я предлагаю нам с вами поиграть. Нарисуйте карту своего дома и отметьте на ней самые необыкновенные, удивительные и загадочные предметы или места. А потом придумайте про них историю. Как эта вещь здесь появилась? Кто ее придумал? Зачем она нам нужна? Свои истории, рисунки, фотографии. Может быть, вы смастерите карту из лего. Фотографируйте и присылайте мне на почту.
Самые интересные и удивительные я покажу в следующем письме. А сейчас нам пора прощаться. Пока-пока!